Взрыв у здания СБУ в Одессе, прогремевший сегодня утром, квалифицировали как теракт. Мощность взрывного устройства, по данным экспертов, составила около 6 килограммов в тротиловом эквиваленте. В результате здание службы безопасности частично разрушено. В ближайших кварталах взрывной волной выбило стекла. По счастливой случайности никто не пострадал. Сейчас на месте работают следователи. Уже установлено, что самодельную бомбу разместили у запасного входа, которым долгое время не пользовались. В последнее время взрывы в Одессе гремят регулярно, но сегодняшний был гораздо мощнее.